Подготовочка произведена успешно. Закладная под люстрочку, по периметру багет буквой П. Та стеночка у нас будет парящей. По периметру ставим буквой П. Вставочку беленькую посередине поставим люстру. Закольцевали все. С одной стороны ленты RGB, с другой стороны ленты 4 провода. Блочок у нас. И сенсорный блочок тоже будет. Сенсорный пульс.